Я вас научу лечить головную боль. Прежде всего, верните игрушку Сережи и снимите со своих плеч эту головную боль. Потом прополоскайте рот теплой водой с солью. Это может тогда у вас заболят зубы, и вы, наконец, забудете о головной боли. А если честно, то выпейте горячий чай с медом и съешьте 2 дольки лимона. Там витамин С. И ложитесь спать. И поздравляю, у вас не головная боль. Вы просто простыли, и теперь эта головная боль вашей мамы. Она придет с работы, разбудит вас и начнет лечить. А теперь хорошая новость. Вместе с простудой отменяются ежедневные походы в школу.